нехилый, походу. Боятся малыши дождя, потому что очень шумно. А рыба все поела. Очень сильный ливень. Один пацан ест, а девочки спрятались под диван. Вот такой веду репортаж. Как шум. Ну и гром. Вообще дождь стеной реально. Он барахает молния. Гремит гром. Видите, какой дождь сильный. Плохой погоды, всякая погода, благодать. Снег ли, дождь, любое время года, надо благодарно принимать. Надо благодарно принимать, надо благодарно принимать. Вот такая у нас красотища, мои любимые. Вообще ветер, дождь, шум, молния, гром, все на кучу. Природа сдурела. Вообще сильный-сильный ветер. Прохладный. Надо благодарно принимать. Надо благодарно принимать. А Хорита доедает детскую еду. Свою съела. Теперь малышам помогает. Такая хорошая мама.